Я Хузор Иван Васильевич, я тоже буквально несколько слов хотел бы сказать по данной тематике. Как меня уже представляли, я не только представляю хортинг, висково-патриотический хортинг, но и представляю также, скажем так, нашу освиту. Я работаю в Абалонском управлении освиты, плюс я вижу ситуацию, скажем так, на земле, в школах, потому что я работаю также преподавателем Захиста Вечизны. И я вижу ситуацию на уровне Киева и даже чуть-чуть выше, потому что вхожу в руководство ТСО ДСАФ города Киева. Я хотел бы здесь сразу сказать, что мне очень понравились слова Алексея Николаевича Семигала, который сказал, что первое в нашем войсково-патриотичном выховании, че национал-патриотичном выховании, как как хотим, так и можем назвать. Выхованные людины, треба разуметь, какого человека мы все-таки будем воспитывать. И, может быть, это плохой пример во время Советского Союза был строитель коммунизма, а сейчас. Мы тоже должны определиться на уровне государства, все-таки кого мы воспитываем. Конечно, в первую очередь это человек, который понимает, что он живет в Украине, понимает, что он патриот Украины, понимает о том, что должен быть мир. В Украине и э, понимает, что от него, от этого человека тоже многое зависит. В малом это будь физически здоров, будь и психически здоров, люби. Э, свою родину, люби свою семью и так далее. То есть самое главное, нужно определить на государственном уровне, кого все-таки мы воспитываем. И дальше мне, я тоже хотел бы повторить слова Ивана Дмитриевича Беха, что мотивация, мотивация это, он сказал, суспильно значащие мотивы, которые рухают людину. И уже вот от этого отталкиваясь, я хочу сказать, что я вижу у нас такие категории детей. Это 6 ⁇ это дети, которым 10 ⁇ я имею в виду 6 лет и больше, 10 лет и больше, дальше 10-11 класс и взрослые. Мне очень приятно, что Хортинг охватывает все категории данные, которые я назвал. Прозвучало вот здесь, Иван Дмитриевич сказал, что нужно разрабатывать программы для детей 6 и старше. Очень хорошо, это очень нужно. Дети 10 и плюс, мы можем уже взять наработки из сокелу джура. Там очень много недостатков в Сокел-Джуре. Я это вижу, когда провожу соревнования, провожу занятия как в школе, так и на районном уровне, так я вижу это все и на киевском уровне. Я считаю, что нужно взять все полезное Сокела-Джура, включить в хортинг патриот. И это у нас будет как раз 10 лет. Плюс 10-11 класс ⁇ это моя зона ответственности. Я это люблю, я этим хочу заниматься, я этим занимаюсь. И, как говорится, это и моя работа, это и мое хобби. Я э, тоже военный, тоже участвовал в миротворческих миссиях за границей около 20 стран за моей спиной, что позволило мне сейчас раньше, скажем так, выйти на пенсию или на заслуженный отдых. И сейчас я полностью отдаюсь, полностью занимаюсь вопросом захиста ветчизны. Вы все знаете, что есть, это не просто слова, есть целая программа захист ветчизны. Никто у нас не может закончить среднюю школу, если он не прошел предмет захист личной. Это то же самое, что было в Советском Союзе и НВП. Вы все знаете, вы все помните. Человек должен и бегать, и прыгать, и подтягиваться, и стрелять, и знать цивильную оборону, и многие-многие вопросы. Это все у нас в курсе захист вичизны. В жизни, где сейчас я применяю хортинг, и где хортинг очень хорошо подходит для среднего образования, для программы, это те же самые уроки физкультуры. Есть тема самообороны. Инструктора хортинга уже приходят в школы Абалонского района, где уже проводят занятия, это обыкновенное занятие, захистовичизны по физической подготовке, где тема самообороны. Преподаватель начинает его, вот, ревняя струнка, тема такая-то, после этого представляет инструкторов хортинга. И дальше вступают в дело уже люди-профессионалы, которые знают не только самооборону, но которые могут рассказать и показать это детям методически правильно, потому что в основном все инструктора хортинга имеют, если не педагогическую освиту, то уж точно тренерскую освиту и специалисты в этом деле. И они знают, из-за того, что хортинг это национальный все-таки вид спорта, украинский, вид спорта, они знают, как это детям тоже рассказать, показать с точки зрения патриотизма, с точки зрения искового патриотичного выхования. И в Оболонском районе уже во многих школах эти занятия проведены и проводятся. Сейчас решается вопрос у нас в Оболонском районе о том, чтобы позашкольная работа, то есть гуртки, чтобы тоже гуртки Хортинга открывались. Это все касается, как я сказал, 10-11 класса. А дальше мы берем уже взрослых. Мы сегодня на мероприятии, которое посвящен у нас полицейскому Хортингу. Так вот, я считаю, что я сейчас обменяюсь с вами координатами, и мы будем с вами взаимодействовать. Почему? Потому что профессийная ориентация, которую сейчас вот военкомат, генеральный штаб проводит, Профессиональная ориентация должна включать и вопросы полицейского хортинга, потому что не все мои десятиклассники, одиннадцатиклассники хотят пойти в сбройные силы или в национальную гвардию. Например, в школе, где я Учитель захиста Вечизны в этом году два парня один пошел да, в Сбройной Силы Военный институт, а второй пошел в Академию Министерства внутренних дел. Поэтому профориентация это и вы, когда детей надо будет направлять вот на дорогу Министерства внутренних справ вы, ваши инструктора могут приходить к нам в школу, в первую очередь это в Абалонский район, рассказывать и не только рассказывать, но и уже показывать, проводить практические занятия. Это мы можем делать не только на мероприятиях после уроков, вы знаете, к праздникам есть множество утренников, там, собраний, концертов, куда мы можем вас уже приглашать. Но mm -hmm. это мы можем делать и во время уроков захиста ветчизны. Это абсолютно, даже учитывая, что сейчас как бы нету договора между Освитой, вот, например, Болонского района и вами. Но mm -hmm. мы, мы можем, да, это мы сделаем шаг за шагом. Но уже есть программа, в которой написано самооборона. И уже по самообороне вы можете приходить к нам и можете рассказывать. И это уже будет блок профессионально освета шкалерив. Поэтому, как заключение, я хотел бы сказать, что мы должны помнить, для чего мы это все делаем. Мы должны помнить, что категория есть 6 плюс, 10 плюс, 10+, 10, 11 класс и взрослые. И мы должны помнить, что у нас не должен быть полос на глиняных ногах. Мы должны создавать базу. А база это школа, база это ЗНЗ, то есть ну понятно, школа и база это район, это районные организации. Поэтому я с удовольствием вас всех приглашаю, я обменяюсь с вами сейчас телефонами и вот вас, вас... Даже если у вас, как говорится, взрослый хортинг, полицейский хортинг, то все равно приходите к нам, потому что одиннадцатиклассникам, десятиклассникам будет, вид, будет очень полезно и приятно видеть здоровых, подготовленных специалистов, профессионалов, и дети за вами потянутся. И это будет наш фундамент, наша база. Спасибо. Спасибо.